Но ты... Ужасный? Кошмарный? Крохотный? Конечно. Я уменьшился нарочно. Не сделай я этого, твоя корова околела бы от страха. Стоять, Зорька! Мне по силам то, что и не снилось вам, смертным. Например, мой взгляд способен проникнуть сквозь твое одеяние. Ой! Ладно, хватит! Позор всему вашему семейству. Так и запиши. Ты опозоришься, твоя корова опозорится и еще... Стой! Извини, извини. Я просто нервничаю. Я никогда так не делала. Ты должна доверять мне. И больше никаких пощечин. Тебе ясно? Ну ладно. Нам пора пуститься в путь. Крики, собери вещи. Пошла, телка.